нажмите для подписки. Подпишитесь на канал Тайо и первыми получайте оповещения о новых сериях. Я боюсь темноты. Маленькие автобусы собрались все вместе. Что они задумали? Ребята, а вы слышали легенду о машине-призраке? О машине-призраке? А, кто это? Это страшная, ужасная машина. Она появляется после темноты. Ужасная машина? Ага. Так вот, эта машина гигантская, быстрая, издает зловещие звуки. Брось, нисколечки не страшно. Ленни. Тебе же совсем не страшно. Это все только из-за твоих криков. Роги, расскажи еще. Призрачная машина всегда преследует только трусишек. И тот, кто ее встретит, навсегда исчезнет. Это глупые выдумки. Ленни, я говорю правду. Тебе лучше быть осторожной. Ты такая пугливая. Фу, я жуткая машина-призрак. Может быть, хватит вам уже меня дразнить? Все, я еду спать. Ленни, дай мне знать, если встретишь легендарную машину-призрак. Бу! Бу! Он просто меня напугал. Надо засыпать. Бу! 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 Что это за звуки? Бу! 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 Я точно что-то слышала. Может быть, это легендарная машина-призрак? Напуганная рассказом Роги, Ленни даже забыла выключить свет. На помощь! Хватит за Ленни приснился ночной кошмар. Это был просто сон. Доброе утро. Доброе утро. Как тебе спалось? Я не могла заснуть из-за страшных звуков. Вы тоже их слышали? Звуки? Я ничего не слышал. Может быть, тебе показалось? Как странно. Я же точно слышала. А вы не обманываете? Нет! Что же это было? Может быть... Ты сказала, что не боишься, а на самом деле... Наш Ленни трусишка, наш Ленни трусишка, Ленни трусишка. А ведь машина-призрак преследует только трусишек. Хватит, мальчишки. Вы уже здесь? Привет! Чему мы будем учиться? Я расскажу вам о том, как вести себя в туннеле. Это здорово! Не терпится узнать! В туннеле? Ведь внутри туннеля темно. Что случилось, Ленни? Ничего. Ну что ж, давайте посмотрим на экран. Хорошо. В туннеле вы должны включить фары. Их надо включать в туннеле, потому что там темно! Именно так. Нельзя приближаться близко к машине впереди вас. Чтобы не врезаться в нее, если она остановится. Абсолютно верно. И, наконец, вы должны ехать с постоянной скоростью. Все понятно? Что ж, безопасного вам дня. Спасибо! Приключения Тайо.
лучше бы я не слышала ту историю. Ладно, не буду об этом думать. Вперед! Но это же... Дорога ведет в туннель. А в туннеле совсем темно. Эта машина быстрая! Она издает зловещие звуки! Не может быть! Я ездила здесь много раз. Здесь никого нет. И вообще, никаких призраков не бывает. Я ничуть не боюсь темноты. Туннель как будто длиннее, чем обычно. Что это было? Эта машина гигантская! Она издает зловещие звуки! Не может быть! Это точно машина-призрак из легенды! Рокки рассказывал правду! Мне так страшно! Простите. Я нисколько не страшный. А? Или все-таки страшный? Значит, ты не призрак из легенды? Я здоровяк, контейнеровоз. Почему ты такой большой? Потому что я перевожу товары из дальних стран. Ясно. Но у тебя странный гудок. О, этот? Да он просто немного сломался. А я подумала, что ты ужасная машина-призрак. Нет, меня бояться ни к чему. И в довершение всего, тут такая темнотища. Если хочешь, я провожу тебя до конца туннеля. Правда? Конечно. Большое спасибо. Не за что. С тобой в тоннеле нисколько не страшно. Я рад. Ну а сейчас мне надо отвезти свой груз в аэропорт. Еще увидимся. Хорошо. Пока! Пока! Да чего же заботливый грузовик? Ах, как я испугалась и так устала. Ой. Здоровяк сказал, что Ленни тряслась от страха в туннеле. Правда? Почему? Из-за какой-то машины-призрака. Она думала, здоровяк за ней гонится. Из-за машины призрака? Кто это? Ни разу не слышала. А что было потом? Здоровяк успокоил ее и проводил до конца туннеля. Так что не волнуйтесь. А вот и я. О, С возвращением. Все в порядке, Ленни? Я слышала, что произошло в тоннеле. я думала, что за мной гонится машина-призрак. Ленни, вообще-то... Вообще-то, на самом деле машины-призрака не существует. Но я слышала звуки ночью. Их издавали мы. Извини нас, мы хотели пошутить. Что? Извини нас. Мы больше так не будем. Да, я и не думала. А знаешь что? Даже если призрак придет, тебе бояться нечего. Мы тебя защитим! Эй! Спокойной ночи. Что же нам делать? Ленни очень расстроилась. Я же говорил тебе, хватит! Да ты сам все это начал. Так это Рогги и Таю. И как им только не стыдно. Ленни, Что? Ханна просит тебя заехать в мастерскую. Хорошо, сейчас я к ней съезжу. Вот-вот, поезжай. Почему тут так темно? Ханна! Ханна! Эй, ты где? Ханна! Добро пожаловать, Ленни.
Ну что, как тебе представление? Ханна показывала теневые фигурки. Просто потрясающе! Что ж, я очень рада. Спасибо! Скажи, как тебе пришло это в голову? Вообще-то, это была идея Таю и Роги. Таю и Роги? Мальчишки? Спасибо. Ты больше не боишься, верно? Вот и чудесно. Ленни рада, что у нее такие хорошие друзья. Ведь вместе с друзьями никакая темнота не страшна. Не спится. Сегодня у Ленни выходной. Идет сильный дождь. Наконец-то выходной, а даже погулять нельзя. От скуки так хочется спать. Вы так рано. Ничего себе рано, мы наоборот, поздно. Что? Солнце уже село. Ты что, весь день проспала? Ну нет. В свой выходной день я ничего не сделала. А теперь я еще и спать совсем не хочу. Мне скучно. Посмотри телевизор. И Ленни допоздна смотрела телевизор. Здорово! Хорошо поспал. Ребят, давайте собираться в школу. Давай. Ленни еще спит. Что? Просыпайся. Проснись. Не просыпается. Так странно. Ленни, пора в школу. Доброе утро! Здравствуйте. Сегодня будем решать примеры. Так хочется спать. Глаза закрыть. Давайте все посмотрим на экран. Принцесса Ленни! Что? Принцесса? Я стала принцессой. Принцесса Ленни, мы ждем твоего приказа. Мы сделаем что угодно. Ты чего-нибудь хочешь? Итак, во-первых... Что происходит? Принцесса, я тебя нашел. Принцесса Ленни! Ты в порядке? Да. Скажи, что больше, 3 или 4? Ленни, что больше, 3 или 4? Ленни, проснись. 4. Ленни, на уроке спать нельзя. Простите. Ну, ребята, во что играть будем? Может, в прятки? В школе так хотелось спать. Ладно, кто приедет последний, водит. Подожди меня! Ребята! Ура! Я первый! Я же почти догнал! Значит, водит Ленни? Хорошо. Считай до 10. Прячемся! 1, 2, 3, 4. Тут она нас не найдет. 8. Да уж. 10. Она не может нас найти. Я же говорил! Роги, мы слишком хорошо спрятались. Да, я даже сам не ожидал. Давай-ка выйдем.
дальше. Не спится. Странно. Я весь день сплю. О нет, кажется, Ленни опять не может уснуть. До скорого! Опять почти всю ночь не спала. Так хочется спать. Привет. Ленни очень плохо спала. Поэтому совершает ошибки на работе. Приехали. Это не автобусная остановка. Все, я больше не могу. Пожалуй, мне надо отдохнуть. 10 минуточек. Приключения Тайо. Рабочий день окончен. Это же Ленни. Лани? Нури. Ты что, здесь спала? Да. Опять солнце село. Я все проспала. В чем дело? Ты что, заболела? Нет. Просто мне теперь совсем не спится по ночам. А днем я хочу спать. Ясно. Может, ты что-нибудь посоветуешь? Посчитай овец. Овец? Да, если закрыть глаза и считать овец, то уснешь. Сегодня я попробую считать овец. 1 овца, 2 овцы, 3 овцы, 4 овцы, 5, 6, 7. Стоять! Вы арестованы! Что это? Я великий детектив Роги. Во сне говорит. Ну вот, он меня разбудил. И в эту ночь Ленни тоже не смогла уснуть. И это не работает. Что бы она ни делала, ничего не помогало. Не спится. Что у тебя с лицом? У меня бессонница. Я поехала. Бессонница – это серьезная проблема. А мы можем ей как-нибудь помочь? У меня есть идея. Всем привет. Привет. Спать хочется. Ау! Что это? Ой, я не хотел. Прости. Поехали. Закончила. Теперь я отдохну. Ленни, ты не поможешь мне кое-что привезти со склада? Ладно. Так, теперь в мастерскую. Ой, забыли покрышки. Нет, еще не все. Еще разочек. Но почему именно сейчас? Я хочу спать. Наконец-то смогу поспать. Мы едем на площадку. Поедешь с нами? Нет, я немного устала. Поехали! Я же сказала, я не хочу. Давайте еще! Ребята, я устала. Ну же, еще разочек! Я не хочу. Ай! Играем в паровозе. Нет, я не хочу. Ребята, поехали обратно на станцию. Пожалуйста. Поиграем еще. Мы тебя развеселим! Перестаньте!
Что, если она обиделась на нас? Ребята, хотите посмотреть? Ура! Получилось! В ту ночь Ленни спала очень крепко. Я выспалась! Ты проснулась? Хана, я давно так не спала. Как же мне хорошо! Я рада. Твои друзья тебе вчера не надоедали? Да и я тоже. Да, и правда. Это мы нарочно, чтобы ты хорошо спала ночью. Нарочно? Да, ты спала днем, а ночью не могла. Мы не давали тебе уснуть. Вот оно что! А я и не знала. Ой, привет! Доброе утро, Ленни! Что это с вами? Что-то не так? Ленни так громко храпела. Мы почти не спали. Что? Только не это! Как хорошо, что Ленни наконец-то выспалась. Нури суперзвезда! Маленький автобус Тайо, как всегда, работает от души. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. О, зажегся красный. Тая, О, роги! поехали вместе. Отличная мысль. Я как раз начинал скучать. А? Я Метеор! Я быстрее света! Ого! Ух ты! Это же метеор! метеор! Супергерой Метеор поразит ваше воображение. Сегодня в эфире последний выпуск сезона. Не пропустите. Метеор такой классный! Да, он мой любимый супергерой. Сегодня последний выпуск сезона. Да, посмотрим его вместе на стоянке, как всегда. Ура! Привет! О, О, привет, Нури! Нури! Чему радуетесь? Мы как раз говорили про супергероя Метеора. О, я метеор! Я быстрее света! Мы с Роги будем смотреть сериал вместе на станции. Ты не хочешь с нами? Серьезно? Конечно хочу. Приеду, как только закончу работу. Вот и здорово! Тогда до встречи! Мое имя Тайо, я быстрее Роги! Тайо, подожди! Веселый будет вечер. Пока! Всего хорошего. Привет, крошка такси. Привет. Не могла бы ты отвезти нас в магазин? Конечно. Прошу вас. Поехали! О, да. Ты любишь этот автобус? Очень люблю. Давай прокатимся на автобусе. Ну, мы можем поехать на нем обратно. Правда? Ура! Вот повезло! Врум, врум. Нури везет своих пассажиров к супермаркету. Приехали. Спасибо, крошка такси. До свидания, спасибо. Пока! До свидания, малыш. О, не бегай, детка, ты можешь удариться. Какой славный малыш. О, привет, Ленни. Это ты, Нури! Привет! Ты чем-то озабочена, Ленни? У тебя все в порядке? Да, просто говорят, у нас в городе орудует угонщик. Надо же, правда? Да, его ищет полиция, но он все еще на свободе. Метеор? Нури! Нури! Тебе не надо ехать? Хорошо. До скорой встречи. Ага. Аккуратней, Нури! Угонщик. Звучит так зловеще.
О, нет, я оставила там кошелек. О, мамочке надо вернуться в магазин, детка. Никуда не уходи. Хорошо. Надеюсь, он еще там. Ух ты! Настоящий синий автобус! Добро пожаловать! Как тебя зовут? О, привет! Меня зовут Тайо. Тайо? Забавное имя. Смотри, что у меня. Он вылитый ты. Ты прав. Эй, ты что, здесь один? Нет, я пришел вместе с мамой. А, с мамой? Вы к нам? Ну-ка, залезай. Правда? Ура! Бегу! Итак, мы отправляемся. О, нет. Тайо принял одного из своих пассажиров за маму мальчика. Приключения Тайо. Пока, спасибо. Пока! Какой долгий день сегодня. А? Там Тайо, что случилось? Хочу к маме. Что же мне делать? Это ужасно. Тайо, что происходит? О, привет, Нури. Малыш потерял маму. Я думал, что она вместе с ним, но, судя по всему, я ошибся. Я подвозила этого малыша и его маму до супермаркета. Что? Точно? Как же ее найти? Не волнуйся, Тайо, я отвезу его к маме. Привет, малыш. Поехали обратно в магазин. Перестань плакать и садись. Хорошо. Не волнуйся, я найду твою мамочку. Хорошо. О, спасибо, Нури. Извини, что так получилось. Пустяки, не думай об этом. Тебя ждут на следующей остановке. Большое спасибо, Нури. Не за что. Вы точно оставили его здесь? Да, умоляю вас, найдите его. Не надо беспокоиться, мы обязательно его отыщем. Хорошо. Мамочка! Мамочка! Малыш, где же ты был? Мамочка всюду тебя искала. Ну все. Ну, наконец-то. Нури, что произошло? Как ты нашла мальчугана? Просто сегодня я подвозила их до супермаркета. Он искал свою мамочку, и я подумала, что она все еще здесь. О, ты молодец, Нури! Ты лучше всех, Нури. Спасибо тебе, крошка такси. Ты вернула мне моего сыночка. Пожалуйста. Спасибо, маленькое такси. Ну что ж, мне снова пора за работу. Сегодня ты отличилась, Нури. Увидимся позже, друзья. Хорошо, пока! Пока! Нури очень довольна, что смогла помочь малышу. Такси! Такси! Еще один пассажир. Такси! У него довольно подозрительный вид. Сюда! Сюда! Мне уже пора отправляться к Таю. Но я не могу не подвести пассажира. Добрый день. Поехали отсюда! Скорей! Хорошо. А куда мы едем? Следуй моим указаниям. Вот здесь направо. Ладно. Налево. Нет, лучше давай прямо. Куда же ему надо? Стоп! А если он... Угонщик? Я прячусь. Но почему? Да так, просто так. Я тут... Он ведет себя очень подозрительно. Наверняка он угонщик. Вот здесь. Эй, тормози здесь. О, хорошо. Я должна рассказать обо всем Руки. Эй, подожди! Что вам нужно? Я сейчас вернусь, не вздумай никуда уезжать. Подождите! Что же делать? Мне надо срочно предупредить Руки. О, это ужасно. Поехали, поехали! Хорошо.
Вот беда. Он в бегах. Я точно знаю, что это угонщик. Здесь налево. Хорошо. Влипла, так уж влипла. Еле ноги унес. Ну, до свидания. Я должна рассказать о нем Руки. Постой, маленькое такси. Не может быть! Так значит, вы метеор? Сюрприз! Я всегда переодеваюсь, а то от фанатов прохода не будет. Значит, я возила самого метеора? Все верно, я метеор! Я быстрее света! Благодаря тебе я не опоздал на съемки. Спасибо. О, вон оно что. А я думала... Метеор! Пошли, тебя уже давно все ждут. Постой. Так. Что? Замечательно. Что это он? Ты сейчас свободна? Пропустил? Уже началось? Еще нет, вот-вот начнется. О, как я спешил, чуть не опоздал. Начинается. Метеор. Супергерой. О нет, времени совсем мало. Мне нужно выбираться отсюда. Метеор! О, Я помогу. Ну это же... Мое имя Желтая Вспышка. Я тебя подвезу. Прыгай. спасибо, желтая вспышка. Это же Нури! Ребята! Желтая вспышка, то есть Нури! Что произошло? Простите, что я опоздала. Со мной столько всего случилось. Подожди, Нури! Как ты стала желтой вспышкой? Но... Ты подвезла самого метеора! И ты попала в телевизор? Расскажи же, Нури! Но дело в том, что... После этого тяжелого дня Нури стала суперзвездой. Это был ее звездный день.